Лечится ли храп хирургически? Только по показаниям. Нас интересует больше не храп, а апноэ, задержка дыхания. Может быть периферической, когда есть нарушение или затруднение именно вдоха и выдоха где-то на уровне носоглотки, глотки, гортанной глотки, то есть обструкция мягких тканей. А бывает центрального генеза, когда дыхательные пути свободны, но человек сам не дышит, то есть нету импульса к мышцам, которые отвечают за дыхание. Вот если это центральное апноэ, мы здесь ничего сделать не можем, таких пациентов лечат другие специалисты. А периферическое апноэ, когда есть обструкция на уровне миндалин, большие миндалины, глотки, гортанной глотки, носоглотки, аденоиды, полипы, то, конечно, врач это лечит. Для диагностики обструкции, уровня обструкции проводится липоэндоскопия.